Новосибирск. Wow. Что-то рассказать, что ли, хочешь? Да, куда снова Новосибирск, хотел спросить тебя. Тебе для чего такая информация? А просто интересуюсь. Ну, мне за твои вышиванки уже это выбешивает. У тебя он вообще сине желтый ты чё? Ты чё, к вышиванке передал, Если Это национальный Да славян, ты че имеешь против славян? котик сидит, мне что тут историю что-то Ну, покажи котика. Ну вот, мэн-пун. Я сижу тут с котом, балдею. С людьми общаюсь, а ты мне тут за историю куча рассказываешь. Чё? подвигаешь какую-то, зачем мне это надо? Ты не знаешь историю свою, и чё? Ну, вот я знаю, знаю, свою историю, зачем мне сейчас с тобой об этом да разговаривать? Давай расскажи, как у году основан Новосибирск. Для, ч... для Вон чего? Вон код уже, кот уже просит, скажи, пожалуйста, хозяин. Ну смотри, ты подсвет видео типичный. Я хочу с ним поговорить, мне историю история. Ну давай, говори, что хотел сказать. До свидания. Хотел поговорить, называется. А если я так официально. Все. Все. Это на тот случай, если вдруг <связь> попадутся, да? Это вот у меня что для тебя. Это... Читать Это... умеешь? Читать умеешь? Читать умею, но в данный момент не понимаю, что написано. Что написано? Что написано? Московский и немного подвинь. Тебе? Московский посоль? Посол. Чудесно. Чудесно. А вот здесь что? А вот здесь что? Посол московский. Так. Зеленый, да. что написано? Зеленый, что написано? Вопрос казачьих, что ли? Ну ладно. А вот ну, здесь. Ладно? А вот здесь. Давай а вот. Это синим. Давай вот. И синим, и красным. Синим, и красным. Синим не могу понять. Так. Гость. Москов. Московю. Мос Не-не. А вот здесь. Синим. Ну понял, что написано Это или может... нет? Нет, не особо. Ну от... особо. относительно, так. Идем дальше. Идем дальше. Вот дальше. Я не вижу. Вот здесь что? Вот здесь что? Прибавить еще можешь? Ах, идем дальше. Ах, идем дальше. Вот здесь что написано. Давай, давай, давай здесь что написали? Давай, объясни, для чего это. Ну что, тут же э, все красиво. Это первая газета Московского царства. Ведомости в Московском государстве и окрестных Странах. И здесь, как ты видишь, у, не, у нас есть противопоставление. Вот, особенно на этом на этом участке, да, вот здесь, что я тебя просил читать. Есть у нас э, казаки, есть э, поляки, есть татары, есть Москва, посол московский есть, также есть казаки и литовский князь и так дальше, и так далее. Все это противопоставляется. Здесь я читал про московских послов и тому подобное, и тому подобное. Никаких ни русских ничего, ничего в этом духе. И вот у меня назревает такой вопрос. У вас там учебники по истории за седьмой класс на странице 67 пишется, что какими-то великороссами там воссоединились... Э козаки украинские. Мне, мне такая, какие великоросы, если мы в газете никаких великоросов не увидели? Ну, это ты меня спрашиваешь? Да. Я строил историю в те годы. Я никакого отношения к той истории не имел. Не имел? Нет, не А что не делал в вашей газете? Первые? Русские как этноним к вашему народу никак, никак не упоминается, только московские. Угу. М? Я не знаю, что тебе ответить на этот вопрос. Не, Я знаешь, не знаю, не понимаю, да? для чего. Да? Ладно, вот, да. смотри. Вот участок газеты, видишь, что написано. Между Москвою и Шведами. Видишь? Потом из Нарвы. 2000 конницы, и пехоты, и войск московских, и так дальше, и так дальше, и так дальше. То есть Москва и Шведы. Это два народа. Понимаешь? Два разных народа, да. Да. О а ваших учебниках на странице 67 пишется вот, например, э, такие интересные вещи. Значит, цитирую. Это параграф, кстати, 27 -й. Значит, «Западно-русские земли в составе Речи Посполитой. На землях, входивших ранее государство Русь, проживало население, имевшее с русскими, то есть великороссами, единые национальные, религиозные и культурные корни. Большая часть этих земель первой половины 17 века входила в составе Речи Посполитой». То есть, пишется, с великороссами русскими имели э, какое-то население, даже не упоминается, как она называлась, имеется в виду украинцы, конечно, конечно что, э, имели очень много общего. Ну, мы уже поняли, что никакие русские не великоросы, а Москва, московиты э, и москвичи и тому подобное. У меня тогда другой вопрос, если вы в этом не разбираетесь. А как думаете, вот можно как-то украинцев, потому что пишется об учебнике, э, действительно, чтобы много было общее, да, там единые национальные, религиозные и культурные корни, можно сравнивать украинцев и москвитов, как один народ? Я могу проводить тебе еще сказать, что нам бы вместе с вами напротив кого-то и было бы было бы Так я спрашиваю, нас можно считать одним каким-то народом? Нас да, с украинцами? Да, да, да. Да. Я вас разочарую. Еще в повести бойминых лет вот. Черным по белому летописец отличал племена. Тут упоминается у нас весь Мордва, Мурома, І так далі. На Русі. Бо це тільки слов'янський народ на Русі: поляни, деревляни, новгородці, полочани, Дриговичі, Сіверяни, Бужани, а це інші народи, які данину дають Русі. Ці мають свою мову, походять від коліна Яфетового, бо живуть у північних краях. І чуть весь меря, мурома, черемиси, мордва, перм, печера, ям, зимигола, корзь. Того ж року пішов Юрій з синами своїми із ростовцями, із суждальцями, із рязанцями, із князями рязанськими, і в Русь. І пішов він до міста Києва. Побачивши же смерть княжу ростовці, і суждальці і переяславці, з'їхались до Володимира і сказали: син його в Новгороді, а брат в Русі. Князь київський із Яслав дав дари від руських і цесарських земель, а князь новгородський Ростислав від верхніх земель і від варяг. То есть э, финно-угорские племена жили на ваших территориях. И никаким одним народом, как пишет Игорь Данилевский, никакой единой древнерусской народности никогда не было. То есть одним народом мы никогда не были. Из самого своего начала фактически. То почему же вы так говорите. Вы говорите. А у нас как бы вера одна. Это первый момент. Второй момент. Мы как бы всегда. Ну, Хорошо. Там, у поляков пара... немцев. Да. У поляков и немцев одна да. вера. Не один народ. Нет. Ну и все. <laughs> Готов. Ты куда будешь? Это важно. А тебе страшно ответить? Мне страшно ответить, почему. Просто зачем? Я с Кольской народной республики, а ты откуда? Ну, я сомневаюсь, что ты оттуда. Почему? По характерной вышиванке и потому что такой регион в целом отсутствует в мире. Как это отсутствует? В 1661 году ну, судьбу основали украинские казаки. Здесь доминируют украинцы. В чем проблема моей вышиванки? Во-первых, а во-вторых, в чем проблема Курской Народной Республики, которая возникла несколько месяцев назад? Это новосозданное государственное образование. Ну, как бы, молодое, развивающееся. В чем проблема? Не рассказывай мне в Курске, не разговаривай. Так, я вижу, слышу прекрасно твой украинский акцент. Ну так правильно, в Курске живут украинцы, в Курской области живут украинцы. В чем-то проблема. Ты послушай бабушек, дедушек. Но я живу в Белгородской области, где у меня акцент? А, украинский. ну вот, прекрасно, там тоже украинцы живут. Не везде, они живут. Ну, я не против. Где у меня украинский акцент? Скажи мне, пожалуйста. Не знаю, наверное, потому что ты русская, а потому что у тебя нет украинского акцента. Что а я украинец, поэтому... Ну, вот ты взял Зачекай, давай. А, так вот твой акцент, пожалуйста. <laughs> Спасибо. Да и акцент. Ну, я зараз пройду на русский и буду так же с таким не разговаривать без акцента. А, бачу, что все-таки в тебе есть знания украинского, а ты не хотела показывать эти. І все. Ну так вибачаю, ти ж не знаєш, звідки я її знаю. Звідки ти її знаєш? Я тебе, її... я в тебе це запитаю зараз. Ну от я до 9 класу навчалась в Україні. В Україні. Чудово! Це mm -hmm. добре. Тому що якби ти навчалась в Росії, там би такого не Бреду, альтернативної історії. Я <світнє> в Росії. Я в тобі, конечно. <світнє> зараз я тут навчаюся, і нічого такого я не читала, як ти кажеш. Чекай, в якому класі ти навчалась в Росії? 11-му. В 11-му? По якій книжці? Зараз. Як... А, зараз. Якого року видання книжка зараз у вас? <світнє> З якого предмету? Історія Росії. А, ну, зачитай. Чекаю. Де повезло? А, правда, за 10-й клас, вона є. А, на 10. Це книжка чи це атлас який? Ну, чорний. Тю, він схожий я на атлас якийсь. А. Ну, от просто в трьох частинах, поэтому. О, давай відкрием сторінку, що там пишеть про Україну. Що пишете? У тебе відкрита. Ну, не знаю, замість тебе є там Ну, Я уже Давай Давайте почитаем изместие. Давай. Там где-то что-то будет связано с украинцами, или с Украиной, или что-то в Ну вот, внешняя политика в начале XXI века, и Россия в 2008 2022 году. Это в 10 классе обучают современным, я думал, это что-то. Я не знаю. Мы, мы учим, еще Советский Союз, мы не идем мы идем не по программе, которую предлагает э, Минобразование. Дивно. Ну ладно, что там то пишут по Украине вообще? Взагалі, вот, что там а есть? Уже... Угу. Чтоб я знала, где тут а -а -а. что -то... Вот, прям целый пункт выписали. Я политический кризис 2022 года. Специальная военная операция на Украине». Угу. Тебе прям все зачитывать? Ну, какие-то тезис, тезисы, что там такого интересного пишется. «Противостояние России и Запада обострилось в начале 2020-х годов. Отказ США от соглашений с Россией и стратегической стабильностью». Сейчас, я сбиваюсь, когда читаю. Да ничего страшного и стратегической стабильности, активное военное освоение странами НАТО на территории Украины, создание США и Великобритании военных баз и центров подготовки украинской армии к войне против России провоцировали украинское руководство. Президентом Украины в 2019 году был избран Владимир Александрович Зеленский. В подготовке силового захвата ДНР, ЛНР, а также российского Крыма по сообщению Минобороны России на территории Украины были организованы лаборатории США, разрабатывающие биологическое оружие. Между прочим, вот это вот правда про биооружие. Из Киева стали активно... Не надо, тут я даже... А вот, а вот куда, э, вы знаете, что это что это правда? Э, я знаю, что я навіть э, проходила... Короче, мне будет удобно разговаривать так, как я разговариваю повседневно. Я проходила лечение в клиниках, которые занимались этим. Чем? Так совпало. Чем занималась? Ну вот, разработкой биологического оружия. <laughs> а у вас как там, секретную комнатку завели так и показали секретную биологическую оружие? Mm -hmm. Естественно. Вы еще скажи, что Украина ковид еще придумала, скажи. Потому что я помню, казалось, что в России еще Украина придумала. Ну такого, ну ковид кто придумал, я не знаю. Украина, в лаборатории, в, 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 в лекарнях. <laughs> Ну, ладно, дивіться, те, що ви прочитали, там з 2022 року, так, якесь загострення пішло. Дивіться, ось елементарна стаття. елементарна стаття російсько-українська війна. Бачите? І е, от російська версія. Необ'явлена війна між Росією і Україною почалась після побіди Євромайдану. І бігство президента України Віктора Януковича у февралі 2014 року, захвата 27 февраля російським спецназом кримського парламенту, окупації і анексії Росії і Криму. А чому от чому э, підручник пише зовсім іншу історію, як думаєте? Ну, давай так немножечко скажем, что там написано с 2020 года о про происходящих событиях. А так, ты а тут с 2014. вот Ось, вот статья статейка такая велика с посыланием на джерел. Ну, а да, я тебе именно ситуация с 2022 года. Ну, так началось то в 2014-му, тут пишется. Чему ну, в педагогичниках ну... Вы... пишется? извини, пожалуйста, есть такое понятие хронология событий. Сначала идет 2014, потом 2022. Я тебе что первое нашла, то и начала читать. А, то можно через вас почитать, 14 тому я зачитай, да, пожалуйста. Ну, вот надо, но ну, мне вот это беру читать. Да, не психуйте, это ж, это ж цикаво, ж Ну, не цикаво, я наводжу историю, и все, что мне ней повязано. Ну, я Інші предмети. Вивчаю, мені воно не цікаво. А, а що вам цікаво? Хімія і біологія, наприклад. А, ну там не збираюсь, там ще можна, в принципі. О, ви до речі Ой, як, як біологію вивчаєте, ви я, яку біологічну зброю в Україні там придумували Якщо ви так біологічно цікавитесь. Ну, ну давай. Начнем с того, что это все равно так же относится чисто как к истории. Мне не интересно, я не хочу читать. Я нашла, я не буду. Против жителей Донбасса Все, я не хочу. Почему? Я... Так, ж... так вы же сами из Украины. Ну и дальше вот умозаключение. Ну, вам не интересно про еще про вас пишут? Знаешь, я посмотрела, мне как-то не интересно еще перечитывать это все, я видела сама. Ну, в Украине, Украине, в Украине вы, в Дон... вы на Донбассе живы, так? Ну. Не. Вы на Донбассе. Вот вам вы бачили, правильно? шесть сами бачили. А тут вам в книжках що mm -hmm. пишут, появняйте. Ну вот, скажи мне, пожалуйста, зачем мне читать это, что мне там будут Поревнять. рассказывать, втирать. Или на... А, втирать, ну верно, втирать, это точно. Втирать блин, ну куда ж? Втирать это правильный этот. Это правильно, підбирка слив, втирать, действительно. Але ця дівчина мені вже попадалась, вона казала, що вона там навіть якогось там міста в Луганській чи на моє І Тим не менш, якщо вона забіглабораторія, розказує це явно, їй хочеться самій в цю маючню вірити, тому що ну, це ще перед п'ятих м'ячиків вона не успіла розказати.